И Крутой сегодня презентации. в твой день рождения хочу пожелать тебе благодарных зрителей, успехов в твоей творчестве, и чтобы твои песни всегда доходили до сердец людей. Всего самого наилучшего. Будь просто счастливой и реализованной в своем деле. Удачи! Только вперед! Не смотри Ну, я хочу пожелать тебе быть такой же настойчивой, красивой, всегда живой, уверенной в себе и талантливой. Будь здорова, мы тебя любим. Я ей желаю быть счастливой всегда, солнышко. Всего себе самого наилучшего тебе. Знаете, я как родищица, конечно же, знаю, что все артисты, особенно начинающие, мечтают о том, чтобы их песни играли эм, с, из каждого утюга. То есть утюгом мы называем радио, и все они мечтают, чтобы песню по 38 раз в сутки крутила каждая радиостанция. Так вот, я искренне желаю Милании, чтобы... Э, э, вот, Твоя песня настолько уже тебе надоела, где бы ты ни находилась, она отовсюду тебя доставала. Вот, дай бог, чтобы тебя, как артистку, такой ужас преследовал. красивых людей. Поэтому, Милане, дорогая, хочу пожелать тебе здоровья, благодарного зрителя, чтобы когда ты выходила на сцену, все говорили, не а ну-ка, ну-ка, ух ты, наш мой. Поэтому поздравляю с праздником. Спасибо. Мы о Милане хорошего сегодняшнего концерта, хороших концертов взагали, И, как говорят, вдячной публике. Дорогая Милания, хочу поздравить с отличной песней, с отличным видео. Желаю тебе, чтобы ты продолжала в таком же формате работать. Я знаю, что эту песню написала сама. Продолжай. Желаю тебе 5 Грэмми номинаций в следующем году. Также тебе желаю счастье, чтобы все у тебя получилось, чтобы ты занималась любимым своим делом. С днем рождения и с премьерой от всего сердца телеканалу «Я». воды окружают нас и Умирай от любви только здесь и сейчас, я желаю мире выдержать сегодня все это. Она большая молодец, она делает очень хорошую музыку. Конечно же, желаю, чтобы ее песни слушали все, чтобы ее любили. Конечно же, чтобы работа не мешала личной жизни, и чтобы все было в гармонии. Так что, Милочка, любви тебе, счастья, огромных-огромных успехов и больших-больших вершин шоу-бизнеса. всем э, артистам, которые пришли меня поздравить сегодня. Мне очень приятно, и я постараюсь сегодня вас не разочаровать. Сегодня представлю свои лучшие.